Асисяй, народ, случилось то, что к нам приехал целый килограмм железяки. И мы его будем вскрывать, это железо. Реально килограмм. Кило с чем-то. Давно хотел купить такие вещи. Здесь они стоят каких-то невероятных денег для меня. Решил попробовать где-то там. Где-то там это приехало. И теперь мы видим это в сборе. Так, что у нас? 19-17. 19-17. Ох, что-то много так. Жалко 16 нет. Ах ты, елки-палки. 19-17. Так, вижу. Так, 15-14. 13-12. 10 и 8. Жуткое количество металла. Как это все доехало, я не в курсе. Но доехало и довольно быстро. Почему это было заказано? Во-первых, цена. Во-вторых, это удобство вот этой вещи. Это именно та трещоточка, которую мне хотелось приобрести. Так, ни для кого не секрет, что эта часть только для отворачивания и закручивания болтов и гаек, но ни в коем случае этой частью нельзя срывать болты и гайки и тем более затягивать их. Для этого есть вторая, более жесткая часть. Так, как же это все устроено? Так, трещоточный механизм здесь. Так, люфты. Ну, люфты чуть-чуть есть, но не критично. Литье. Не сказать, что фонтан, не фонтан. Йофы. Не знаю, металл Т3617. Для кого интересно, пусть посмотрит, что это. Так, проверим трещотки на работоспособность. Так. Очень удобно. Спокойно. Так. Так, тут сколько получается градусов? Да, считать не буду. Ну, примерно. Наверное, градуса 2, не больше. Очень здорово. Эх, 16-го нету. Елки-палки. Придется как-то где-то отдельно его брать. 16-й так нужен. Почему я его не проглядел? Ладно, купим здесь. Так, что получается? Если смотреть, сколько это все стоит, весь этот набор, то без доставки каких-то буквально там 12-13 долларов, наверное, ну примерно. Такую цену можно у нас купить всего лишь 2 ключа. Но доставка всей этой железяки будет стоить еще столько же. Цены можно увидеть по ссылке. Но я думаю, в комплекте того оно стоит. Железяка, да, крепкая. Так, пока все работает, все трещит. Хром ванадиум. Так, стопс. А что ж это такое? 3613. Я не в курсе. В общем, здесь часть идет. Так, где тут видно? Чтобы было видно. Мониторчик маленький, не вижу ничего.
хром-ванадиум и D3614. Ну, на ощупь, по ощущениям, два одинаковых металла. Тринадцать, 13. Странно, только на одном ключе написано хром-ванадиум. Какая-то залипуха. Ну ладно, а что, работает? Люфтов нет, прекрасно все. Отвернуть удобно. Еще есть с поворотными головками трещоточными, где можно менять угол и уже в зависимости от потребности его менять. Это уже потом я себе закажу. Будет время. Сделаем обзорчик на боковой. А так, в принципе, очень классненько. Очень классненький наборчик. И даже с учетом доставки это будет очень замечательно. Так, для того, чтобы это все гудело, нормально работало, вот в эти головки надо прокапывать маслица машинного. Класс. Очень удобная вещь. Так, всем спасибо за просмотр. Кого заинтересует, ссылочка внизу. Всем спасибо, всем пока.